Доброе утро. Свежая новость. Немецкие ученые установили, что, оказывается, есть кое-что пострашнее курения и ожирения. Это, слышите? Это храп. Кстати, вот эти вот рулады имеют громкость приблизительно 100 дБ, практически рев взлетающего самолета. И если раньше храпунов относили в группу риска только по инфарктам и инсультам, к огромному сожалению, эти сосудистые катастрофы встречаются с теми, кто храпит, гораздо чаще, чем с мирно спящими гражданами, то теперь добавилась и еще одна напасть. Это поглупение. Но это говоря простым языком. А на самом деле просто-напросто интеллектуальная недостаточность в связи с тем, что каждый эпизод храпа создает кислородное голодание мозга и, в свою очередь, уничтожает определенное количество нервных клеток. Каждую ночь заставляете вторую половинку нести дозор? Какой тут сон, если от храпа стены дрожат, так и до развода недалеко, а причина у этой проблемы масса. Начиная от вредных привычек и ожирения и заканчивая аномалией строения верхних дыхательных путей. Сюда может быть отнесена искривленная носовая перегородка, увеличенные миндалины, полипы. Не так давно пришлось бы пройти 7 кругов ада для достижения желанной цели. Предлагают решение комплексное. Они предлагают и прооперировать перегородку, и удалить миндалины, и провести коррекцию мягкого неба. А в большинстве случаев виновником бессонной ночи служит вот этот орган – маленький язычок. Струя воздуха, которая проходит по верхним дыхательным путям, встречает сопротивление на своем пути, и именно вот происходит такая вибрация. Грубо говоря, ткань бьется. Простое и эффективное решение уже нашлось. Радиоволновая хирургия, которую можно проводить амбулаторно, без госпитализации в стационар, без общего наркоза, то есть под местной анестезией в течение 10-15 минут выполняется такая простая манипуляция, как отсечение маленького язычка. И очень часто даже вот такая элементарная манипуляция, она приносит значительное облегчение пациентам. Сначала пациента нужно обязательно заземлить, потому что сам отрез проводится под воздействием электрического тока. Затем доктор вводит обезболивающее. Всего минута, и вредитель больше никогда не вернется на прежнее место. Буквально через час-полтора пациент может быть отпущен домой. Небольшой дискомфорт он испытывает после операции, но это сравнимо с болью в горле при фарингите. Вот так теперь легко и просто можно сохранить мир и покой близких людей. Но на самом деле хирургическая операция – это, конечно, уже метод отчаяния. И плюс ко всему, не при всех разновидностях храпа она помогает. Есть гораздо более простые и домашние способы справиться с этими ужасающими ночными звуками. И сегодня мы их покажем вместе с нашим корреспондентом Ириной. Здравствуйте, Ирина. Дело в том, что, оказывается, люди храпят практически в 80% случаев, когда спят на спине. Нужно заставить их лечь на бок. Делается это очень просто. Берете теннисный шарик, либо какой-нибудь резиновый детский шарик, а на Руси в старину брали шишку. Вот практически такую же. И приклеиваете или пришиваете на спину. Так, теперь ложитесь, Ирина, пожалуйста. Заодно, кстати, проверите, каково это спать на шишке. Ну как? Светлана, мне действительно неудобно так лежать-то. Вот это как раз и прекрасно, Ирина. Вы чуть-чуть, пожалуйста, потерпите, и потом зато выработается стойкий рефлекс, будете спать только на боку. Так же, как и остальные, кто попробует этот способ. А сейчас мы обращаем особое внимание на то, как должна лежать голова храпуна. Это тоже очень важно. Смотрите. Ни в коем случае нельзя высокие подушки. Вот представим, что под Ириной головой высокая подушка. Видите, ее шея изогнута. Из-за этого как раз-таки часто образуется храп. Должна быть вот эта линия прямой. Но поскольку спать на горизонтальной поверхности неудобно, то нужно храпуну что-то подложить прямо под ножки кровати. Для того, чтобы она вся стала выше, буквально на 10-15 сантиметров. Ну вот, Света, например, вот так. Светлана, я сейчас уеду. Ничего страшного. Хорошо, Ирина, давайте я сниму шишку. Сниму шишку, уж так и быть, так и быть. Я вам ее на память подарю, а вы какому-нибудь знакомому, который чересчур много храпит. Обязательно. Большинство из этих методов достаточно просто осуществимы у любого человека дома, и они помогут вам храпеть меньше. Кстати, не забывайте еще, что вам нужно сбросить лишний вес, потому что ожирение касается не только туловища, жиреет все и внутри, там, откуда идет храп. Ну, а мы с вами на сегодня прощаемся. Встретимся теперь уже в следующий раз. До встречи.